you Чатку про повітряного змія. Друзі, як ви гадаєте, чому це летючу іграшку назвали? саме так, мабуть, через те, що вона за форму нагадує довохвостого плазуна, який замість повзати собі спокійнісінько на землі, чому злетів у небо, існує багато конструкцій повітряних зміїв. Є як прості, так і складні. Але всі вони, як і їхні живі родичі, мають голову та хвіст. Так верхня частина змії виготовляється з тонкого паперу та дерев'яних реючок, а хвізи стрічок, які майорять у небі. Відомо, що повітряними зміями забавлялися ще наші далекі пращури. У той час не було електричних мереж. Тому вони розважалися, де їм заманеться. А на час, якщо ви вирішили запустити змія, обов'язково переконайтеся, що поблизу немає проводів, адже зачепившися за них, забавка може перетворитися на смертельно небезпечного провідника електричного струму. Тож запускаючи повітряного змія, будьте завжди обережними. зовут Нина Фрейдина, мне 15 лет. Я занимаюсь в церковой студии «Надежда». У нас отличный коллектив. Когда мама привела меня в 4 года в студию, я сразу почувствовала уют и взаимопонимание. Участники цирковой студии могут выбрать понравившийся им жанр. Например, как я выбрала каучук и эквилибр. Но также я работаю и в других жанрах, в жонгляже и акробатике. С возрастом появились новые достижения и цели. Уже в 7 лет у меня был свой сольный номер, с которым я выступала на фестивалях в Харькове. Через 5 лет я начала участвовать в фестивалях по всей Украине. С церковой студией «Надежда» я уже побывала и в Киеве, даже на Украине «Май и в Одессе, и в Запорожье, и в Днепропетровске. Водители студии помогают участникам в постановках номеров. В постановке все имеет значение и хорошо подобранная музыка, и костюм и образ. Поэтому помимо основных тренировок, у нас есть хореография и общая физическая подготовка. цирк я люблю за то, что научил меня дружбе, самостоятельности и ответственности. С возрастом я поняла, что хожу в цирковую студию не только для поддержания здоровой и спортивной формы. Я поняла, что хочу чего-то большего и хочу в дальнейшем связать свою жизнь с цирком. Привет друзья, меня зовут Ангелина. А меня зовут Дима. Сегодня мы расскажем и покажем вам, как приготовить оригинальное блюдо под названием дельфинарии. Для этого нам понадобятся блины, творог, бананы, кокосовая стружка, клубника и киви. Ну что Дима, начнем? Начнем. Чистим киви и нарезаем полосочками. теперь нарезаем банан. Блин, и выкладываем творог полосочкой. А теперь выкладываем фрукты на блинчик. Теперь сворачиваем блин трубочкой. Нарезаем блинчики рулетиком. которая у нас осталась, мы сделаем дельфинчиков. мы сделали из черного перца. Посыпаем наш десерт кокосовой стружкой. Дельфинарий готов. Приятного всем аппетита. До встречи. Ударю хвостом беру а Березку твою в щепочки два гнездо твое Фасоломенка И всех вас съем! Ах ты, лисенька. Иса, всему лесу краса. Уж как мне тебя принять? Чем угощать? А ты кум... Накорми меня. Пирогами пшеничными, метком сотовым. Ну, ежели пирогами, да медом? Так и быть. Прошу, кумушка, к столу, на большую дорогу. Где ж твои пироги? А вот они, Лисонька, вот они! и детей моих. Ведь ты жирного до да сладкого наелась, а теперь пойди пить захотела. Угощу, лисенька, пивом хмельным, холодным. Пивом? Ишь ты! А ну, подавай пиво.

Ha <laughs> ha! А не то берегись, разнесу граунд, постой Постойте! погоните! Лисенька, я тебе сказочку расскажу. Не хочу тогда песенку. Смеши! Ну, хорошо. Только завяжи прежде глаза платочком. А смешно будет? Смешно, кумушка, очень смешно. А? а ты по тропиночке, вот, вот так, правой ножкой. Левой ножкой правой. Левой, а, правой. Ну, а. когда же смеяться? Все готово. Сейчас начинаем.